Куда ты завел нас, не видно ни сни, Русанину сердцем встречали враги, ты ритмно нарочно разбился с пути, но узнай, Михаила, тебе не спасти, заставил всю ночь нас пробиться с мятелью. Ну что там в Черене, в долине за елью? Деревня в ответ на мужичок. Войдите в ворота, избушечка эта во всякое время для гостя нагрета. Войдите, не бойтесь, ну то-то москаль, какая же брат и чертовская даль. Вина нам хозяин, мы смогли и стягли, наживо не дай нам приняться за сапли. Давно напомно, сном крепким объят лежат беззаботно, по лавкам сарматы, где в дымной избушке пушают покой. Один настороже Сусанин седой полголоса молит в углу у иконы. Зарю молодому святой обороны. Вдруг кто-то к воротам поехал верхом, Сусанин поднялся к двери тайком. Ты неплодимый, а я за тобою, куда ты уходишь, ненастный пароль? Приводит сам Бог тебя к этому дому. Мой сын, потешай же царю молодому, скажи Михаилу, чтоб скрылся скорей, что гордые еляки походы своей его потаенно убить замышляют. И новой бедою в Москве угрожают. Скажи, что Сусанин спасает царя, отчизне любовью всем сердцем горя. Сусанин, кричали, что молится Богу, теперь уж не время, пора нам в дорогу. Сусанин ведет, и вот утро настало, и солнце сквозь ветви в лесу засияло. Идут друг за другом в молчании сарматы, все дали, дали, седой провожатый. Куда ты зовёшь нас, як старый встречал, куда, куда надо, куда не сказал. Убейте, замучьте, моя здесь могила, но знайте, что спас я царя Михаила. Погибнет предатель, конец твой настал, и твердый Сусанин весь в язвах упал. С нефти ты честнейшая кровь обогрила, она для России послала.